Ребят, всем привет, и сегодня мы поиграем в Chicken Gun. Давайте начинать. Я появился на базе, там какой-то монстр. Подожди, кто меня стреляет, я не понял. Это вот кто меня стрелял все это время. Ой, кто? Где? Тихо, давайте стреляем. Там какой-то... Так, походу, надо... Подожди-ка, да. На самом деле, я Chicken Gun не первый раз играю, как вы видите. Блин, какая-то странная карта. Давайте туда просто тупо упадем, так будет легче. Хотя там много мобов. Кстати, Дэн, если ты смотришь это видео, не надо говорить, что я плохо снимаю. По крайней мере, я звук отключил. Да блин. Это как... двое против одного нечестно. Кстати, я за красных, кто не понял, играю. Уже 1 минута. Да блин, да ты дурак, зачем ты спаунишь их? Этих мутантов. А он меня же не слышит. Точно. Ну ладно. Да уж. Мне, по крайней мере, надо научилась самонтажировать. Блин, да где они? Короче, давайте заспавним самолет. Боже мой, нет. Блин, напугал. Я думаю, что меня там кто-то атакует. Зачем так пугать людей? Кто вообще так делает? Ой, все, улетели. На Болгар. Ой, давай. Yes, -3. Юху. Так, надо вот это вот. Убили. Давайте. Смотрите на мой скин просто. Как вам вообще нравится мой скин или нет? Вот, показываю еще раз. Ну вот. Вам нравится мой скин? Меня убили. Надо было скин не показывать все-таки. Блин, меня с первой попытки убивают. Капец. Давайте. Вот он. Я как раз и запутался. Давай. Ура! Не, поражение. Давайте в меню. Так, надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки, если это так. Подписывайтесь на канал, конечно же. Это очень важно. Очень важно. Напишите в комментариях, нравится вам мой скин или нет. Не если честно, нравится. Ладно, всем пока.